Всем привет! Сегодня я решила вам подсказать идейку, что можно сделать ребенку в садик на новогодние праздники. То есть поделку. Мы думали много. И домик, и елочки, и снеговиков. Много что думали. В основном все делают домики. А мы решили сделать камин. Мы взяли коробки спичечные. Сделали корпус, и сейчас мы это будем обклеивать белой бумагой, или белым картоном. Обклеим, украсим, поэтапно будем показывать, что у нас получилось. То есть сейчас мы это обклеиваем бумагой белой, чтобы создать корпус нашему камину. Так, все, мы обклеили нашу коробочку. Вернее, коробочки, и у нас получился вот такой вот макетик камина из спичечных коробков. Но это еще не все. Это мы обклеили для того, чтобы... Сейчас она будет сохнуть. Мы обклеили для того, чтобы закрепить коробки, чтобы они все равно не развалились, хоть мы их склеили дополнительно. И сзади заклеили стенку. Чтобы у нас уже более был похож на камин. Так что ждем. Так, наша заготовочка высохла, мы ее решили дополнительно, вот видите, здесь как бумага такая блестящая, не знаю, видно, нет. Решили обклеить, сделать типа кирпичики. Сзади тоже такие кирпичики сделали. Это все-таки поделка, да, детская. Вовнутрь, значит, у нас здесь будут дровишки, огонь. И здесь украсим мешок. Так, наш камин готов. Здесь мы из бумаги вырезали носочки, навешали. Там у нас дровишки. Имитация костра. Ой, носочек завернулся. Вот украшение такое. Тут мы наложили ягодки. Имитация мандаринов. Елочка такая небольшая. Камин мы сделали в стиле кирпичиков. Вырезали кирпичики, наклеили. То есть он у нас весь из кирпичиков. Вот. Здесь мы сделали ватку, наложили, потому что, в принципе, я думаю, что этого достаточно. Мишура. Так что, кому нужно, на заметку берите для детской поделки в садик. Кому приглянулся наш камин, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.